ученица для гимназии. Я представляю команду «Ангелы» нашего, от нашего района. В этом конкурсе я участвую уже третий год подряд. Мне очень нравится, так как я считаю, это очень правильно для молодежи знать и понимать, исполнять технику правил пожарной, пожарной безопасности. Ну вот какие основные правила? Ты знаешь, какими ты знакомишь своих коллег? Ну, во-первых, конечно, не давать детям спички в руки, выключать все электроприборы дома, уходя из дома, что еще не играться с огнем, если отдыхали на природе, конечно же, тушить костер, вот. ну и, конечно же, заботиться о своей безопасности и о безопасности своих близких. Какие конкурсы, что вы приготовили, чем будете Наша команда представляет сегодня визитку именно о правилах, о этой профессии героической, рятувальной. И также участвует в соревнованиях по колец... конец Александрова, узлы, вязание узлов, также медицина, переправа, ориентирование по местности. Пухальская Татьяна Латина, главный специалист управления наукой в Рады. Управління освіти і міської ради, відділами та закладами освіти проводяться різні форми працівницько-профілактичної роботи з безпеки життєдіяльності серед учасників, начальник процесу. І однією із форм є якраз функціонування в заносвітніх на навчальних закладах дружин, юних пожежних. Головною метою функціонування дружинних пожежних є формування у дітей здорового способу життя, відповідального ставлення до власного здоров'я та здоров'я оточуючих і обов'язково правильних діях у разі виникнення звичайних ситуацій. І сьогодні у нас на базі. Центру дитячо 12 творчості Дружба Довинцівського району проводиться міський і зональний тур 19-го всеукраїнського фестивалю Дружин юних пожежників. Необхідно зазначити, що крім того, що діти будуть сьогодні показувати свої, ось, ось здібності спритності, в вони ще покажуть свої знання відповідно до історії рятувальної справи. Також знання, як діяти в разі надзвичайної ситуації, і я хочу сказати, що такі фестивалі надають не тільки знання дітям, а ще й формують їхнє ставлення до, скажімо, взагалі, перебування в побуті і на полишені середовищі, і визначають їхню майбутню професію надалі. Буде, і значить, на сьогодні у нас прибуло вже 9 команд, це учні загальноосвітніх навчальних закладів. Команди до складу команд входять діти віком від 10 до 17 років. І за результатом? за результатом, значить, спочатку буде визначений результат міських змагань, а потім буде визначено вже зональні результати, і хто буде переможцям, доставка вас до домах. Дякую. Мы представляем Саксанский район. В этом выборе мы участвуем уже не один год. Мы готовились к нему, очень долго его ждали. Каждый день репетиции допоздна, готовили ширмы. Все это очень интересно, нам это нравится. И думаем, в будущем нам эти правила пожарные пригодятся. Мы хотим донести это как нашим людям, показать, показать и, в общем... Как зовут тебя? Меня зовут Ксюша Попова. Так, а ты расскажи, вот основные правила. Можешь сказать, чему вы учите своих сверстников? Мы рассказываем о самих правилах безопасности. Учили конец Александрова, учили переправы, грибы, ориентирование и все такое, что поможет нам в будущем. А конкретно правила, ну что ты скажешь, чего нельзя делать? Чего нельзя делать? нельзя спать с сигаретой во рту, нельзя нужно при выходе из дома выключать все приборы электрические, все проверять внимательно, не оставлять окурков. ним, Нико стрим? Все за собой проверять? Пика? Пика? Все, Дома? Можно? Сегодня на территории нашего города проходит первый зональный этап всеукраинского тура дружин юных пожарных фестивалей в городе Кривой Ру. Э, мероприятие это очень важно для нас, как именно для службы по, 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 чрезвычай, по чрезвычайным ситуациям. Детки, которые представлены здесь сегодня будут соревноваться, это дети, которые знают нашу работу, не понаслышке, а пытаются ее в свою жизнь. В жизни это пригодится однозначно. Можно привести массу примеров, один из которых в Саксаранском районе в этом году первоклассник вынес свою с пожара. на практике это тоже присутствует. Поэтому дети, которые участвуют в фестивалях, которые занимаются подобными, подобными мероприятиями, они уже знают, как себя вести в той или иной ситуации. Что для нас, собственно очень важно, мы это поощряем всеми всевозможными способами. Ну и хочется им себе пожелать удачи в их такой нелегкой борьбе, чтобы этот победил достойный. Ну а со своей стороны мы, естественно, уделим им внимание в полном объеме этого ста. Ну, и, может быть, кто-то придет к вам? Нет, ну, конечно, мы это все делается не просто так. Мы планируем, планируем, рассчитываем, что дети проникнутся нашей работой, поймут ее и, в конце концов, захотят прийти по своей э, судьбе, связать свою судьбу, свою дальнейшую жизнь нашей работой. Поэтому работа у нас благородная, благодарная. Мы спасаем жизни. Это очень важно. Так что всем спасибо. Мужнейшей профессии немає. И не несважаючи... на... Сомістка та методисти від змагань, вас, ваших наставників і наших гостей. يا